Привет, друзья! Говорят, мечты сбываются. Вот сбылась наша мечта тоже. По приезду в Германию мы 20 с лишним лет тому назад мечтали о камине. Ну, как-то не было возможности, или, знаете, как-то не попадались те, которые нам нравятся. И вот как раз сейчас, в это время, как вы видите, наконец-то нашлась возможность купить то, что нам нравится. Это камин Рихен, электрический, называется Цойс. И он работает, свет у него вот это вот, идет пламя от LED. 3D Flammen-эффект написано, то есть выглядит как настоящее пламя в 3D формате. Я специально приближаюсь, можно менять цвет. Здесь вы видите красное пламя и такие сиреневые отблески, как вот у настоящего пламени. Приблизила, мне аж горячо стало, такое впечатление, что он горячий. Но у него тоже есть такая функция нагревательная. Тут написано, что он хорошего квалитета или качества. Дальше говорится, что он имеет 3D эффект камин-фуар, то есть пламя. И мы сейчас посмотрим, как можно по-разному переставить цвет, свет и пламя. Сейчас вы видите, как он выглядит на самом деле. То есть такие под дровами угольки красные и пламя такое оранжево-лиловое, скажем. Вот мы переключили кнопочки, и уже совсем по-другому выглядит все. Камешки стали снизу немножко красно-фиолетовые, и пламя такое голубое. Здесь мы видим пламя оранжевое, камешки красные. Можно включить, например, выключаем пламя, включаем камни разных цветов. Сейчас мой любимый муж поможет мне. Так. Можно сделать пламя более низким. Или, нажав на плюс, увеличить его высоту. Вот, пожалуйста. Мы видим больше. И вот видите, самое большое. Сейчас я поближе подойду. Можно выключить свет, который вот освещает камешки снизу в виде угольков. Теперь посмотрите, отдельно можно включить цвет камней. Вы видите сейчас такой лиловый цвет. Затем можно включить белый такой серебристый, красный, оранжевый. И вот вы видите, есть такая опция, когда свет переключается сам. От белого переходя к желтому, затем переходит к зеленому, от зеленого к синему, сейчас темно-зеленый, потом будет синий, голубой, синий и медленно идет, правда. И сейчас будет фиолетовый. Очень интересная вещь. Можно переключать также пламя. Пламя будет зеленое, синее, фиолетовое, желтое, красное. И опять мы вернулись к лиловому. Теперь мы выключили подсветку снизу, и вы видите такое синее пламя, которое тоже можно увеличивать, уменьшать. Теперь можно выключить пламя, просто вы видите такая серебристая подсветка. Вы видите ковер, конечно, потому что сзади у нас там зеркало в камине встроенное, поэтому все на виду. Если я сверху стану, ну, вам, наверное, не будет видно. Попробую встать. Да, конечно, вид не тот. Хорошо, сажусь. Красные угли, например, можно оставить с дровами. Можно оставить зелененькие, синенькие, какие вам нравятся. Но это уже как бы выглядит, знаете, по-современному так. Это уже не назовешь углями, но что-то такое интересное. Да, вот сейчас мы видим оранжевый, желто-зеленый.
зеленый, Изумрудный. изумрудный, да. Ну, камера, вот, сейчас я пойду поближе. Все это выглядит вот так. Я вернулась опять сюда на сайт Amazon. Мы видим здесь производитель показывает нам как раз таки сколько цветов разных. Тоже мы видим здесь пламя разных цветов, описание есть, как это все переключать, инструкция. Прилагается также картинка интерьера, как он выглядит в интерьере. Здесь вы видите, стоит цена 869 евро и ферзант или пересылка бесплатная. Но сейчас, если вы закажете, он уже придет. Тут стоит, вот если вы видите, посылка придет ап 5 января, то есть с 5 января или даже с 8-9 января. То есть вот так. Стоит почти 5 звезд. Очень довольны клиенты этой покупкой. Много хороших отзывов. Почему мы взяли снимать это видео? Потому что мы искали видео. Есть очень короткое, просто включенное пламя и все. А вот поподробнее, чтобы узнать о нем, ничего не узнаешь. Я не знаю, выйдет ли это видео тоже в эфир или посчитают, что это реклама какая-то YouTube. Но попробуем выставить видео. Теперь немного о размере. Высота у него 880 на метр 60, даже больше, на 1610 вы видите, и на 210 миллиметров. То есть он длиной 2 метра 10 сантиметров. Вот такой большой у нас как раз тут стена, она большая, и он сюда вместился. Есть такие камины подороже с задней стенкой, вы можете поставить, отгородив комнату, но нам это не нужно и не любим, когда что-то стоит посередине комнаты, особенно такой большой камин. Почему мы купили такой, а не обыкновенный классический, как обычно они бывают по 80 сантиметров всего лишь, да, или по 90. Считайте, в 3 раза меньше, во-первых. Во-вторых, мы не нашли такой камин, который бы нас устраивал. То нам рама вот это не нравилась, да, было слишком фильдеперсовая, скажем, слишком много украшений на ней, то слишком она простая, то не подходит к камину, то в камине какие-то дрова лежат, просто как будто пластик выдавленный такой, знаете, не похоже на дрова, а просто какая-то куча, когда он выключенный. И там не было тоже разных опций, когда можно переключить разный свет. Здесь же, как вы видите, 15, сколько там, или 18, да, стоит? 14, вот, муж подсказывает. 14 разных вот всяких переключений, да, разных опций. Можно регулировать как камешки, также можно регулировать пламя. И это нам очень понравилось. Мало того, еще он и обогреватель. Сверху включается обогревающий тен. Сейчас я его тоже покажу. Вот здесь сверху вы видите решетка узенькая. И можно нагревать комнату до 25 градусов. Есть кнопочки. Сейчас я осветлю. Вот. Эти кнопочки для ручного управления. Можно там регулировать, можно бединунгом. Вот. Сам камин, он не широкий. Вот вы видите, 2 вазы стоят у нас сверху. Вот. 17 сантиметров ширина. Снизу камина есть такая площадка. Она вогнутая. Видите, там есть место. Что-то можно поставить, положить, но нежелательно, конечно. И вот так он выглядит. Можно украшать его, пожалуйста, что хотите поставить, что вам нравится. У кого есть желание купить такой современный камин, как и у нас появилось такое желание, да. А еще какой плюс у этого камина? То, что там дрова, они выкладываются и камешки. Конечно, они не привлекательны, когда выключенный свет. Это просто стеклянные камешки,
прозрачные и такие черненькие. И дрова, да, для преломления света. Вот, они выкладываются на небольшую полочку шириной где-то 7-8 сантиметров. И затем вот эта стеклянная площадка укрепляется и прижимает эти все камешки и дрова. Дрова, они выглядят, они были по отдельности. Вы видите разных размеров, разных форм. В общем, кому интересно, вы можете посмотреть. Тут написано есть Kieselsteine, Glas Granulat und Holzstücke. А как раз если говорить об электронагревателе, то тут мощность его можно регулировать 1 или 2 киловатта. То есть она выставляется отдельными клавишами, кнопочками. И можно нагреть всю комнату, ну, по вашему желанию, да. Таймер, то есть часы могут работать до 13 часов, да, потом отключается. Тоже выставляется, в принципе, время, когда этот камин будет работать и сам отключаться. Вот. Причем он сам контролирует воздух в комнате, показывает вам сколько градусов. Вот, и контролирует и сам может отключиться на время и снова включиться и обогревать комнату. Если вы купите такой камин, увидите шум, как от пламени. Это работает вентилятор. Я сначала искала, что же тут шумит. То ли печку забыла выключить, то ли что. Как будто вот пламя горит, когда и такой небольшой вот шорох. Да. Это работает вентилятор. Задняя стенка при нагреве нашего вот этого компьютера, скажем, я его так называю, не нагревается. Задняя стенка холодная. Там есть расстояние от печи до стены. Коробка, вот эта оболочка, не нагревается. Только воздух поступает через вот эти длинные решетки. Если вы хотите запах какой-то, бывают такие масла, можно капнуть такой запах горелых дров, купить, да, капнуть. Там есть расстояние от решетки до рамы, капельку, или положить какую-то спичку с ваткой. И у вас вентилятор будет по комнате распределять этот запах горелых дров. Но мы это не делаем, конечно. Сейчас я выключила здесь лампочку, которая надо мной. Сзади осталась, но хочу еще выключить и сзади, чтобы вы видели, как выглядит камин в темноте. Теперь я приглашаю вас посмотреть в темноте, как горит пламя, и как, если мы переключаем, какие виды будут, да, у этого камина. Кому интересно, оставайтесь. Мы посидим в тишине и понаслаждаемся. Сейчас он в И немножко, автоматическом режиме работает. да, сейчас в автоматическом режиме. Меняет сам огоньки углей. Прекрасная вещь. Ощущение тепла, да и не ощущение тепла. Действительно можно включить тепло. Обожаем современные вещи. Особенно, когда они многофункциональные.
Надоело красное пламя, включим зеленое. Надоело зеленое, синее включим. Вот. И к интерьеру подходит тоже хорошо. Эта стена уже у нас теперь очень уютная стала. Ну и вот так он смотрится. В общем, он невысокий, 88 сантиметров. Можно его подвесить. Есть петли сзади. Вот, можно подвесить. Сделан качественно. Сделан качественно, конечно, с Икеа не сравнить, но он сделан действительно очень качественно. Собирается легко, в принципе, недолго. Все. Но за такую цену должен соответствовать качеству, да, я думаю. И он соответствует. Вот. Ну а как украсим, потом я вам уже покажу и поделюсь. Это только видео было про камин. Как я сказала, видео про камины очень мало. Или практически их нет. Поэтому посмотреть, как функционирует тот или иной камин, почти невозможно. Итак, вот его обыкновенный, настоящий, симпатичный режим пламени, скажем так, да. Снизу угольки красные, сверху пламя. Мне больше нравится, когда оно с сиреневым немножко и побольше размером. Вот оно тогда вообще как настоящее. Придает очень уют. Прям приятно сидеть и не оторвешься от настоящего камина. Смотреть на него. Пламя просто выглядит настоящим. Вот. Все, что я хотела, чем сегодня с вами поделиться. С гостями мы уже расстались, попрощались, уехали, дочка. И теперь мы опять вдвоем отдыхаем здесь. Вот, в уютной обстановочке. Так что никуда я не пропала, меня не теряйте. Тоже спрашивают, где вы, мила? Вот, так что камин складывали мы 2 дня. Вообще-то он складывается быстро, но мы решили не торопиться. Когда было время, сначала скрутили вот эту коробку, а затем уже электрическую часть прикрутили отдельно. Еще хочу предупредить тех, кто будет покупать такой камин, не пугайтесь, потому что приходят 2 пакета. Один пакет к нам пришел, мы испугались, что нету электрической части в нем. Оказывается, электрическая часть пришла у нас только почти через 3 дня. Вот, пока мы написали письмо, пока дождались. Там написали, не бойтесь, все нормально. Скорее всего, электрическая часть приходит с другой фирмы. Мы так думаем. Наше собственное мнение. Ну, может, и не так. Может и забыли положить. Нет, хотя нет. Все нормально. Оплату они принимают по-разному. Картой со счета счисляют из банка или через PayPal. Или вы можете заплатить, придет чек и пойти в банк заплатить наличкой. В общем, разные возможности есть на Amazon. Ссылку на Amazon я оставлю под видео. Кому интересно, пожалуйста, зайдите, посмотрите. Вот так выглядит бединук. Наверное, многие не знают, что такое. Вот муж подскажет мне, что это пульт. И вы видите, сейчас показывает градусы, что камин включен, да. Ну да, камин включен, электронагреватель нет. Вот, и здесь разные опции, плюсы, минусы, нарисовано пламя, нарисована подсветка, и можно регулировать. Такой небольшой пульт, очень удобный. И вот так уже выглядит амарилис. Посмотрите, как он расцвел красиво. Здесь несколько цветков, по-моему, 6 я не считала. Шикарно смотрится. Вот, и стоит уже он почти неделю, наверное, дней 5 на длинной ветке. На этом все, дорогие друзья. Мы специально дождались вечера, чтобы показать вам наш камин. И всего вам самого хорошего. Будьте здоровы, берегите своих близких. И да, не болейте. С вами была ваша Мила. Всем пока-пока.